Хочешь, я превращу твою жизнь в сущий ад? Извини, я еще не готов к отношениям. Из этого ролика ты узнаешь, почему отношения как кино красивы только в кино, историю моего клиента с 2 разводами, о 3 принципах идеальных отношений. Что будет, если не соблюдать эти принципы? В конце видео я расскажу тебе о том, как научиться строить здоровые отношения. Привет, я Оля Вастикова, магистр по психологии, помогаю мужчинам стать увереннее в себе и построить здоровые отношения. Многие из нас мечтают об идеальных отношениях, представляют их как мелодичную песню, бесконечную страсть и безусловное взаимопонимание. Эти представления часто формируются под влиянием голливудских фильмов, песен, соцсетей и романов. Эти стереотипы могут иногда внести больше хаоса, чем ясности. В реальной жизни здоровые отношения выглядят иначе, ведь здоровые отношения – это не только радость и удовольствие, это труд, внимание и уважение. Чтобы построить эти самые здоровые отношения, нужны знания, о которых, увы, не рассказывают в школе, а надо бы. Знание этих принципов позволяет управлять процессом, а не быть его пассивным участником. И, пожалуйста, не забывай, ты заслуживаешь здоровых отношений, где уважение, забота и любовь будут с обеих сторон. Что ж такое здоровые отношения? Давай посмотрим на историю моего клиента Сережи. Сережа – успешный предприниматель из Москвы, который всегда стремился к идеалу во всем, что он делает. Он всегда мечтал об идеальных отношениях и был уверен, что его отношения должны быть, прям как в кино, полными романтики и страсти. Сережа был женат 2. Его первый брак был поначалу похож на картинку из кино. Мексиканские страсти, чувства, эмоции. Но они с женой были молоды и неопытны, и в конечном итоге их отношения не выдержали испытания временем. Она изменила ему, они развелись, и Сережа остался с чувством потери и разочарования. Его второй брак был более спокойным и стабильным. Он был женат на женщине, которую он уважал, но со временем он начал чувствовать, что что-то идет не так. Он понял, что его жена не разделяет его интересы, ему скучно с ней и как-то одиноко, и в конечном итоге они стали жить как соседи, а не как супруги. Этот брак также закончился разводом, оставив Сережу с чувством, что он что-то делает не так в отношениях. Сережа был разочарован и растерян, он не понимал, почему его отношения не работают, и поэтому он решил обратиться ко мне за помощью. Он пришел ко мне с вопросом, что я делаю не так, почему мои отношения не работают. В процессе наших консультаций стало ясно, что Сережа, несмотря на свои лучшие намерения, не соблюдал ключевых принципов здоровых отношений, о которых я расскажу чуть позднее. Сережа, как занятой предприниматель, часто был слишком занят на работе. Он перерабатывал и не уделял достаточно времени своим отношениям. Он полагал, что страсть и любовь, которые он испытал в самом начале, будут продолжаться автоматически и дальше. Он считал, что отношения особых усилий не требуют с его стороны. И это привело к тому, что его отношения стали угасать, и в конечном итоге они утратили свежесть и страсть. Под конец отношений со второй женой, когда Сережа проводил время дома, он все равно работал и занимался своими делами. Он игнорировал свою жену, которая хотела проводить время вместе. Жена очень редко просила что-то от своего мужа. Она думала, что Сережа экстрасенс, и что он сам догадается, что ей нужно внимание. Она всячески пыталась заботиться о Сереже, приезжала на работу, готовила ему обеды с собой, записывала его на массажи, планировала отпуска. А Сережа как-то особо и не замечал ее попытки, не замечал то, что она сильно о нем заботится, и все это привело к тому, что жена чувствовала себя недооцененной и ненужной в отношениях. Сережа редко благодарил свою жену за поддержку и заботу. Он думал, что так и должно быть, по дефолту, ведь папа с мамой так жили, им же было норм. Бёрд Хеллингер в своей книге «Порядки любви» говорил, что как только один из партнеров отдает другому больше или берет больше, чем другой, то их отношения начинают разрушаться. В случае с Сережей жена давала больше, чем получала, и это привело к дисбалансу в его отношениях. И разговаривать друг с другом они не пытались. А вообще-то умение разговаривать друг с другом – это самое важное, что должно быть в отношениях. В
Все эти проблемы в совокупности привели к тому, что отношения стали источником стресса и разочарования, а не радости и поддержки. Жена стала не выдерживать, скандалить, уезжать к родителям. И в конечном итоге это привело к разрыву отношений и потере жены. После нескольких месяцев работы с Сережей я начала видеть значимые изменения в его подходе к отношениям. Он начал понимать, что отношения требуют работы и усилий. Он понял, что умение разговаривать про свои чувства и баланс в отношениях являются ключевыми моментами. Сережа стал увереннее в себе и стал различать свои эмоции. Мы разобрались, как работает его тревога, ведь именно она не давала ему заниматься ничем, кроме работы. Со своей новой девушкой Сережа стал более внимательным. Он стал более открытым и честным в новых отношениях, и это помогло ему установить более глубокие и более здоровые отношения. История Сережи – это как напоминание о том, что здоровые отношения возможны, если мы готовы знакомиться с собой и следовать принципам, которые поддерживают здоровые отношения. Какие есть работающие принципы здоровых отношений? Отношениями нужно заниматься. Это про то, что оба участника отношений активно в них участвуют. Иногда такое бывает, что отношения могут развиваться спонтанно, без особого труда, но для этого оба партнера должны быть относительно похожими по уровню интеллекта, эмоционального развития, по взглядам и ценностям. Это база, которая помогает поддерживать гармонию и взаимопонимание. Однако, чтобы отношения не стали слишком предсказуемыми и пресными, важно иметь некоторые различия. Например, когда у тебя есть психологическая проблема, а у девушки, например, ее нет, и наоборот. И тогда вы становитесь друг для друга своеобразными психотерапевтами и помогаете друг другу преодолевать трудности и исцелять старые раны. В здоровых отношениях категорически не должно быть места для эмоционального насилия, то есть без попыток контроля или переделки партнера. Ведь человек в 95% случаев не меняется под давлением извне. Человек может измениться только если сам этого захочет. Также отношения не должны основываться на пренебрежении и критике, ведь это только разрушает доверие и уважение между людьми. Важность баланса между «хочу» и «должен». Здоровые отношения между двумя людьми – это процесс очень непростой. Он требует баланса между желаниями и обязанностями. Каждый из нас имеет свои личные желания, которые мы можем описать словом «хочу». Например, «хочу себе новую машину» или «хочу посмотреть новый фильм». Однако наше поведение и действия не могут быть полностью определены только нашими желаниями. Тут в силу вступают наши обязанности, и их обычно мы описываем словом «должен». Это не всегда просто. Например, ты такой пришел с работы, уставший, на тебя наорал твой начальник, и все, что ты хочешь себе позволить, это расслабиться и выразить вот это свое раздражение. Возможно, даже наорать на свою жену. Однако ты понимаешь, что нужно проявить уважение и послушать и поддержать свою женщину, ведь сегодня ей тоже досталось. Она тоже сидит унылая, потому что на работе у нее не складывается ее проект. Здесь и проявляется баланс между «хочу» и «должен». Идеальное соотношение этого принципа составляет 70% на «хочу» и 30% на «должен». Это означает, что хотя наши личные желания и интересы важны, но мы также должны уделять внимание своим обязанностям и ответственностям перед другими людьми. Если это соотношение нарушено, и мы слишком становимся ориентированы на то, что мы должны сделать, то это приведет к стрессу, истощению и ухудшению качества отношений. Ну а если мы слишком сосредоточены на своих хотелках и желаниях и игнорируем свои обязанности, то мы рискуем потерять доверие и уважение партнерши, что также негативно скажется и на отношениях. Важно! Соотношение 70/30, оно не является строгим правилом, а это скорее такое общее руководство. Ведь в различных ситуациях этот баланс может меняться. Ну, например, в семьях, где культура и традиции играют очень важную роль. И поэтому обязанности здесь могут занимать больший процент, и, конечно, это может иметь свои последствия. Однако, когда мы пытаемся сохранить этот баланс между «хочу» и «должен», то мы будем строить более здоровые и удовлетворительные отношения. Ведь именно в таких отношениях учитываются как наши желания, так и наши обязанности. И это создает прочную основу для счастливой, гармоничной и уважительной жизни вместе. Важность баланса между «даю» и «беру» в отношениях.
Закон Берта Хеллингера. О нем я уже упоминала в ситуации с Сережей. Отношения между людьми сложны и уникальны, однако есть основной принцип, которому следует придерживаться для гармоничных отношений. Это принцип баланса между «даю» и «беру». Это относится не только к материальным благам или физическому взаимодействию, но и к обмену эмоциями, информацией, временем и энергией. Принцип баланса «даю» и «беру» – это не то же самое, что «хочу» и «должен». Это не про обязанности или желания, это о количестве той информации и энергии, что мы даем другому человеку и которую мы получаем в ответ. Идеально есть этот баланс 50 на 50, когда каждый из партнеров вносит равный вклад и получает равные выгоды. Этот принцип также важен для того, чтобы не быть навязчивым, ведь если мы постоянно даем, но ничего не берем, мы можем стать навязчивыми. Мы можем настойчиво требовать внимания и эмоций, и такой дисбаланс может создать напряжение и недовольство в отношениях. С другой стороны, есть такое явление, как созависимые отношения. Это когда мы больше берем, чем даем. Созависимые отношения часто про неравенство и про одностороннюю связь, где один партнер постоянно заботится и вкладывает, а второй партнер постоянно берет. Это может привести к эмоциональной истощенности и неразрешенным конфликтам. Баланс между «даю» и «беру» в отношениях – это путь к взаимоуважению и взаимопониманию. Это означает, что обе стороны чувствуют себя ценными и уважаемыми, что очень важно для построения долгосрочных отношений. Без этого баланса отношения могут стать источником стресса, а не радости и поддержки. Поэтому умение находить баланс и поддерживать его – один из ключевых навыков любых отношений. Но и это еще не все. Можно пытаться разобраться, как строить здоровые отношения самостоятельно. Покупать книжки, смотреть видео на YouTube, ходить к гадалкам или любителям Таро, насильно пытаться измениться. Кстати, гадалки и Таро – это, конечно, все. Но обычно весь этот путь очень долгий и малоэффективный. К концу всех этих упражнений многим хочется просто махнуть рукой и сдаться, обвиняя всех вокруг. Если ты устал от попыток, я подготовила для тебя полезный курс «Счастливые отношения» с 2 важными модулями. Первые 3 месяца в отношениях и как построить долгосрочные отношения. Ранее я делилась этими рекомендациями только с участниками платного курса и на личных консультациях. В видео я последовательно объяснила, как управлять своими отношениями с самого начала. И ты научишься понимать, какие отношения тебе действительно хочется, осознаешь ключевые этапы, которые проходят все отношения, и узнаешь, как поддерживать и развивать связь на начальном уровне. Больше не нужно идти на компромиссы. Я покажу тебе, на что особенно стоит обратить внимание в первые месяцы знакомства. Также в этом курсе ты узнаешь, что необходимо для создания долгосрочных отношений. Ты узнаешь, как заложить прочный фундамент и перейти на новый уровень стабильности и прочности. Я раскрою тебе секреты современного брака и подскажу, как избежать развода. Ты выработаешь свою личную стратегию поведения в конфликтных ситуациях с партнершей. Посмотрев мой курс про счастливые отношения, ты узнаешь, как построить отношения, которые станут источником радости и удовлетворения. Ты счастливчик, потому что сейчас стоимость за пакет «Счастливые отношения» ниже, чем обычно. Переходи по ссылке в закрепленном комментарии к этому видео, и я буду ждать тебя на курсе. И поверь, эти знания слишком полезные для того, чтобы их откладывать на завтра.